Таня, и идем. Я так хотела эту военную спеть. Или вы хотите? Там на закате заря загоралась, в небе виднелся закат. А у сестры на руках умирает родимый пораненный брат. Вот уже час как снаряды и осколки раны ему нанесли, и в лазарет его в белых халатах истекшего кровью несли. Доктор стоял и качал головою. Тут и сестра подошла, узнала родимого брата и горько рыдать начала. Тихо рыдание больного тревожить, скоро начнет помирать. Милый мой братик, скажи мне хоть слово, скажи, если знал ты меня. Скажи-ка мамаши, пускай не рыдает, пусть не грустит обо мне. Скажи, что я очень поранен, в больнице лежу далеко. Милые деточки, слушайте маму, помните отца своего. Отец ваш погибший героем на дальней чужой стороне. Отец ваш погибший героем на дальней чужой стороне. Спасибо, господи. Какая умница. Ваша, да?